That's the second waltz sequence. Take it. Sveiki, ekspertai. Live tiesiogiai laida 2+. Aš esu Audrius Nakas, o šiandien yra sausio 16 diena 2023 metų. Ne, mane pataisė iškart, sako, 2024 metų. Taip. Štai taip atrodo mūsų šios dienos anonsas. Atgrasimas, atgrasimas ir dar kartą atgrasimas. Apie tai mes pasikalbėsim būtinai. Peržvelgsim ir statistinius duomenis, skaičius pasižiūrėsime, pasvarstysime, kągi daryti. Na ir netrukus bus Expert Life naruskam, taip kad lietuviška įžanga šiandien bus tikrai neilga. Publikacija yra ekspertai, jau galim pasižiūrėti, nebemyščiokim. Palaikykim Šimonytę, kuri ėmėsi lyderystės atgrasimo srityje ir telkė visą tautą. Vakar mes rodėm tą video, šiandien aš nekartosiu, žodžiu, Šimonytė parašė laišką, ar ten kažką, kreipėsi visus lyderius į nevyriausybinės organizacijas, na ir siūlo kuo skubiau įspręsti atgrasimo klausimą. Variantai, jau vakar apie tai kalbėjom, yra trys. Įvesti naują atgrasimo mokestį, dar daugiau ir ryštingiau skolintis atgrasimui, dar ženkliau padidinti visus esamus mokesčius. Na ir padidinti, aišku, BVP skirtą atgrasimui. Na, mano siūlymas vakar buvo aiškus, jis aprašytas ir šitoj publikacijoje, mes pasitarę su kolektyvu, pasisvarstę, padiskutavę, nutarėm pritarti mano pasiūlymui, kad viską reiks sudėti vieną vietą. Ir naują mokestį įvesti, ir padidinti visus kitus mokesčius, ir be abejo žymiai, žymiai daugiau skolintis atgrasimui. Vienareikšmiškai tą reikėtų padaryti. Na ir ką, kad neužinti galvos, tai gal iš karto ir pradedam Expert Life naruskam ir apie visą tai pasišnekėsim. Здравствуйте, дорогие товарищи. Привет. Так, с нами руководитель ассоциации Global Gays Network Александр Песке, экспертный центр Айнис Пяткус, руководитель студии «Перспектива», и я руководитель студии «Эксперты». Вот все три руководителя тут собрались. Вот так вот случайно получилось. Да, и сегодня мы будем говорить о очень важных вещах, о деньгах, о войне. И я начну вот с чего. Вчера на моей передаче мы показывали такое видео, где, ну, не одно видео, где, ну, очень серьезное положение тут в Литве. Все очень плохо, и об этом говорится уже открыто. И насчет войны, и насчет всего, все очень плохо. Я целый час говорил, как все у нас плохо, но надо сделать так, чтобы было, конечно, лучше. И вот с чего начнем. Я сейчас покажу такой коротенький видео. Тут будет на литовском языке, но я сразу перевод сделаю. Так посмотрим для начала вот этот видео. Vokietija, Prancūzija, Baltijos šalys, Lenkija, Jungtinė karalystė visiškai nepasirengusios imtis veiksmų prieš Rusus. Ir tai yra viena pagrindinių Europos problemų. Iš esmės, be Jungtinių valstijų visi neturime karinių pajėgumų imtis veiksmų prieš Rusiją. Analitikai pabrėžia, nėra jokio tarpinio varianto Ukrainoje. Negali Rusija pusiau pralaimėti, o Ukraina pusiau laimėti. Ну, здесь специалист Николас Тенсер, не знаю, кто он такой, но очень важный специалист, показывает его по нашему государственному телевидению. Он сказал, что Германия, Франция, страны Балтии, Польша и Великобритания оказались совершенно не готовы к действиям против русских. Мы не готовы. Это очень серьезная положение. Они готовы как? Ну, всего не хватает. И оружия не хватает, и денег не хватает. Но я сразу же посмотрел
Какие бюджеты военные есть? Вот здесь немножко будет видно. United Kingdom, вот видно здесь, 68, ну почти 70 миллиардов. Германия 55 немножко миллиардов. Франция 53 с небольшим. И так далее. И я сосчитал, так грубо говоря, я сосчитал. Вот Германия, Франция, Польша, Великобритания и три балтийские страны. Уберите этот рисунок, пожалуйста. Ну, это где-то около 200 миллиардов военный бюджет, да? А я знаю, что у России военный бюджет, ну, тоже так округляю, где-то 100 миллиардов сейчас. Вот я и думаю, у нас ведь больше бюджет, почему мы не готовы к действиям против русских? А тут еще ведь нет даже и Соединенных Штатов, у которых там почти триллион и так далее, и так далее. И я не свожу концы с концом, почему мы не готовы. А у нас по телевидению сообщают, мы не готовы к действиям против русских. Что делать? Что делать? И для начала у меня сразу вопрос к тебе, Александр. Популярны ли вышиванки в Швейцарии? Прям просто такой экономический, стратегический вопрос. Ну вот не проходит и неделя, чтобы я не вышел на улицу в вышиванке, да. Нет, ну на самом деле у нас большая украинская комьюнити есть, и есть праздник вышиванки, и там ребята и девчата одеваются красиво, встречаются, песни поют. Ну те, кто знает песни, потому что ребята и девчата нашего поколения, кроме как музыку из телефона, слушать ничего не умеют больше. Вернее, и играть тоже. Вот. Ты знаешь... Аудриус, в твоей подводке было вот мнение вот этого человека, который говорит, что Европа не готова. И ты знаешь, я рад этому факту. Дело в том, что когда европейские страны готовы к войне, рано или поздно война обязательно случится. Мы же знаем ее историю, нашу европейскую историю. И последние 80 лет, это просто невероятное травоядное мирное время, которое хотелось бы задержать именно на этом субконтиненте. Ну, вспомните, у нас же как только там силы кто-то соберет, да, то обязательно на соседа пойдет. А еще раньше, когда Россия была, тысячу лет назад, раздробленное государство, князья друг на друга ходили, междоусобица называется. У немцев это было, в порядке вещей. Мы знаем в Европе 100-летнюю войну, мы знаем в Европе 30-летнюю войну. Ну, то есть, поэтому я подвожу итог, что чем меньше оружия у нас у белых обезьян в руках, тем лучше. То же самое могу сказать про русских, понимаете? Ну, про россиян, я имею в виду. Их сейчас заставили перевооружать свою экономику на военные рельсы. Понимаете? До этого в России была самая маленькая армия в истории там, последних 100 лет, да? Ну нет же, понимаете, кому-то же надо было разворошить это осиное гнездо, ну в смысле довести Россию до вот такой вот реакции. Ну и теперь они производят эти ракеты как колбасу и танки как те самые, как мопеды, да? Вот, рано или поздно вот эти все аппараты, я не исключаю, что будут где-то использованы, как у Чехова. Если весь вид ружье на этом самом, да, на сцене, на стене, ну значит его используют. И также эти, еще раз говорю, как только мы развернем следом за Россией нашу европейскую, западноевропейскую индустрию на производство снарядов, ракет и всего такого, ну их обязательно, мы, белые обезьяны, их обязательно где-нибудь доиспользуем. И вот, извини, что я от вышиванок добрался до ракет, но это меня беспокоит больше, чем красивые народные одеяния. Вот так, вот это вот надо слышать стратегическую мысль, да, и Швейцарии. От вышиванок до экономики военной стратегической, это серьезно. Да, а дело у нас в Литве, ну и во всем Евросоюзе, ну ты, Александр, не в Евросоюзе, Швейцария не является нашим, так сказать, семьянином. Семьянина. Соседи. Ты совсем не семейный. И вот наш премьер Ингрида Шимоните, которая будет баллотироваться и в президенты Литвы вот в этом году, она такую инициативу послала народу.
и, так сказать, взяла лидерство в сфере сдерживания России и мобилизует весь народ. И у нас есть такие три варианта. Не хватает денег, что делать? И вот предлагается ввести новый налог на сдерживание, новый налог, ну, которого не было, вот новый, хороший, мощный налог. Это один. Второй. Брать взаймы еще больше и решительнее для сдерживания. Ну, еще больше. Это тоже возможно. И третье. Еще более значительно увеличить все существующие налоги, которые есть. Ну, все варианты хорошие. Но вот у нас вчера была передача, и я все-таки предлагал все вместе сообща сделать. И новый налог, и старый повысить, и еще больше взаймы взять. Как ты думаешь, вот хорошее ли мое предложение? Да. Вы очень в тренде, Литва и ваш премьер-министр, вы очень в тренде. Недалеко от вас расположено тоже такое европейское государство, Федеративная Республика Германии, и у них очень схожие моменты, проблемы с вашими. То есть расходы растут, а вот производство не успевает, понимаете? И вот и фермеры бастуют, и водители, ну, то есть машинисты локомотивов, и домашние врачи требуют. Ну и вы знаете, вот правительство, очень либеральное правительство, там сидят грамотные люди. Ну, к примеру, Шольц, он был министром финансов у Меркель, и сегодняшний министр финансов Линднер тоже не глупый парень, и он из либеральной партии, вы знаете, был подобран в это правительство. Ну и вы знаете, вот они сидели, мудрили, там лбы морщили, значит, карандаши простые слюнявили, ну когда заполняли вот этот лист мероприятий, которые улучшат финансовое состояние их страны, и они пришли ровно к тем же выводам, до которых додумалась ваша премьер-министр. Они предлагают, да, ввести новый налог, да, и это крестьянам, понимаете? Вот. Потом забастуют медсестры, ну, видимо, они пойдут по той же колее и введут дополнительный еще какой-нибудь налог. Ну, допустим, обложат там сигареты или пиво еще там дополнительным налогом, понимаете? Друзья, у нас уже все давно идет в очень простом и понятном ключе. Если денег нет, а вот именно занять их не всегда возможно. В Германии, в отличие от вашей Литвы, оппозиция через суд запретила правительству занимать деньги, вот эти ничем не обеспеченные. То есть получается так, ужиматься в своих расходах не хочет никто. Ну а что остается? Ну вот, стричь овечек, то есть граждан этой страны, стричь все ближе и ближе к коже, понимаете? Скоро и вообще шкуру сдирать будут. Так что я вас поздравляю, вы в общеевропейском тренде, у нас в нашей общей семье евросоюзской все очень хорошо, все очень слажено. Спасибо, спасибо за теплые слова. Александр, ну вот еще одна новость есть, я хочу поделиться, может еще не знают зрители наши. Литва проиграла суд европейский. Второе дело о незаконном заключении. В предполагаемой тюрьме у нас пишется. У нас была тюрьма, нелегальная тюрьма. Ну, там пытали арабов. Американцы попросили, чтобы такая тюрьма была. Такие тюрьмы были в Литве, в Польше и в Румынии. Но у нас до сих пор говорит, что это предполагаемая тюрьма. Ну, может, ее не было. Хотя деньги платят. Вот здесь должно заплатить этому человеку, которого питали 100 тысяч, по-моему, евро. Один раз уже заплатили одному человеку. Это второе дело. Вот такие дела. А есть ли такие тюрьмы в Швейцарии, Александр? Вот такие нелегальные тюрьмы, где пытают людей? Очень интересно было узнать. Я вот, конечно же, с полной ответственностью не могу заявить, что я все знаю подземные вот эти самые подвалы, значит, и другие укрепления в Швейцарии. Осторожнее мысли выдвигай, пожалуйста, Александр, извини, я забочусь. Да, я еще, да, чтобы это... Но, знаете, друзья, и в Швейцарии есть такие люди, которые
Ну, вот живут вот немножко в параллельной реальности. Еще 30 лет назад в Швейцарии была тайная армия. Она называлась П-26. То есть в рамках вот, существующих спецслужб и военных была создана параллельная структура, которая подчинялась вот там через три угла, значит, правительству. Даже само правительство не знало, что у них есть. И там действительно была развитая сеть, ячейки с оружием, с запасами продуктов, воды и медикаментов. Причем это было расположено не на официальных объектах, допустим, не на балансе Министерства обороны или там какой-то спецслужбы, а это на деньги из бюджета, из черной кассы покупались частные дома, гаражи, подвалы, избушки в лесу. И вот там вот складировалось вот это вот оружие. И там, ну вот и все эти вот эти вот ресурсные, значит, вещи. Когда это вскрылось, это, конечно, было скандалище, потому что, ну как это так? Это, знаете, как вот в России вот с этим самым, с Вагнером случилось, да? Вагнера вроде на фронте есть, а в законодательстве страны их нет. То же самое было у нас в Швейцарии. По факту у нас тайная армия в стране есть, на балансе, и в законодательном поле нет. Поэтому, вы знаете, зная историю той страны, в которой я охотно по-прежнему живу, я понимаю, что есть такие вещи, которые нам не всем известны. Но просто как бы все-таки вот этой культуры насилия и тайной помощи вот там американцам, насколько я вот верю вот, в идеологию, в чистоту и в руководство моей страны, хотя вера моя очень ограничена, вот, я все-таки исхожу из того, что такого ужаса у нас нет. Ну, то, что ты тут сказал, я как понял, это, ну, Швейцария, швейцарцы делали эти все подземные там нелегальные дела. А тут другая страна попросила, чтобы здесь была тюрьма, чтобы они могли питать людей. Потому что в Америке, зачем? Ну, там может проблемы быть. Лучше вот здесь, вот в такой бананной республике. Я иначе не знаю, как рассказать. Айнис, может, ты тут скажешь? А что вы тут это самое, как бы удивляетесь? А вы посмотрите, недавно же прилетает Сунак на Украину, и там в тюрьме был убит или замучен журналист или ютубер. Американец. То есть, и никто там не заявляет ничего. Ну, так случилось. Не, кстати, ни да? Журналистика какая-то ничем это не обеспокоилась, ни Британия, ни США, никто. А, кстати, мы знаем, что очень хорошо, и уже эксперты выговаривают эту мысль, что там же руководят на Украине так все спецслужбы США и Британии. Значит, они знали про этого человека и одобрили. Потому что Украине он не нужен. Ну, критиковал Зеленского. Да ладно, убивать-то зачем? То есть специально была сделана какая-то устрашающая акция. И знаете, вот то, что Шибаните или Германия делает про налоги. Самая прекрасная сейчас угроза – это война. И под что угробить народ и отобрать деньги – это прекрасная причина. Но, я думаю лично, что этим просто не кончится. Так что я хочу маленький вопрос, как руководительный кружок из нашего заседания, глобальнее взять вопрос. Смотрите, Польша блокирует фуры дороги. Там не пускают зерно, украинские товары, т.д. Румыния начала блокировку, тоже фуры начали там дороги блокировать. И у вас в Германии, там у соседей у вашевских блокируют эти трактора основные, автобаны дороги. Вопрос. Посмотрите, пожалуйста. А есть статья Bild, кстати, которая кричит, что Россия уже готовится атаковать НАТО. Я думаю, знаешь, уважаемый Александр, что стратегический замысел Путина, я практически докажу фотофактом, что это и есть вот это Румыния, Польша и Германия, что сейчас вот эти фуристы, трактористы заблокировали все дороги. Военные, не то что зерно, а военные Польши, Румынии, Украины, Германии не могут военные двигаться и помочь на фронте Украине. А может быть, все эти злые фермеры и фуристы запустят российскую армию. И вот Путину приходит прекрасный момент
оккупировать сразу тихо, тихим сапом всю Европу. Как вам такая стратегическая мысль? Это страшно подумать. Это страшно. Что это сговор? Понимаешь, сговор трактористов с Путиным. Да, немецкий федеральный канцлер говорит ровно об этом, намекает о том, что немецкие фермеры, он так слегка намекает, что их, значит, их полностью инфильтрированы, то есть в них, в их ряды проникли правые радикалы, ну а правыми радикалами в Германии всегда управляет Путин. Ну тут как бы вопросов не возникает, причинно-следственная связь не подвергается сомнению. Путин портит жизнь немцам. Во-первых, газ не дал, во-вторых, погода плохая, то воды в Рейне мало, а теперь вот, видишь ли, с фермерами устраивает такой ползучий переворот. Да, и взорвал эти Nord Stream эти трубопроводы. Да, да, да. Это ужасно. И знаете, я дико извиняюсь, но мы плавно переходим к сегодняшнему Давосу, который называется услышьте, пожалуйста, экономический форум. И там гуру всего мира, Европы, съезжается поразмышлять. Но мне это напомнило, знаете, таких голубеньких, таких каких безнадежных имбецилов собрания. Почему? Я сейчас вот фотофактом процитирую. Послушайте, пожалуйста, это из Давоса. Экономический форум мира, всего мира. Послушайте. Господин президент, думаю, что вы чувствуете тепло, исходящее от участников этой конференции. Мне кажется, что редко у нас такой аншлаг наблюдается. Это историческое выступление. И, конечно, вы являетесь исторической фигурой нашего времени. Вы противостоите Российской Федерации. Это одна из самых могущественных держав в мире. И это, конечно, исторический момент. Мы должны думать, тем не менее, о будущем. Вы говорили о экономике Украины, о том, что она растет. Рост экономики за прошедший год составил 5%. Также вы говорили о потерях Российской Федерации. Больше. Вот хотелось бы на этом, как бы после великой речи, не скажу, что рейхсгенерала, но как бы великая речь, то там везде Путин, Россия уже как бы это самое разнесена в клочья. Но вот, Александрос, вы же умеете считать деньги, у вас же даже образование под это все, и вы видите экономику Евросоюза, мы все тут живем. И вдруг модератор заявляет, рост украинской экономики 5%. У нас при Прибалтике дефляция, все стагнация и в Европе, а на Украине 5%. Объясните мне, тупому литовцу, извините за мой французский. Ты это уже вопрос сформулировал, да? Я хотел думать, когда я посмеюсь, когда мне можно посмеяться. Да, посмейте. Да. Слушай, я не знаю, я тебе только что переслал фотографию, поковыряйся, если можешь, передай в нашу аппаратную, может быть, ее покажут, когда я буду разговаривать. Сейчас поковырю, да. Обратите внимание, друзья, на этой фотографии, я надеюсь, что ее нам покажут, кто сидел в первом ряду и слушал Зеленского. Ну, во-первых, половина ряда – это, соответственно, часть его команды, там Ермак, и ряд там Кулеба, и ряд еще других, значит, украинских представителей киевской команды. Потом в основном там сидел господин Шваб, соответственно, который является сбитым летчиком, и остальные сбитые летчики. Там, вот, посмотрите, вот по порядку, да, ваш сосед, значит, этот самый руководитель Латвии, который вот огромная величина на международной, значит, сцене. Потом, соответственно, женщина, вот эта невысокая, она то ли жена Шваба, то ли просто женщина какая-то. Другая женщина, которая с печальным лицом, это, по-моему, королева Бельгии. Потом стоит этот самый принц Монако, понимаете, сколько ему лет, он еще принц Монако. Потом стоит Хабек, человек с двумя разными носками, который летает на государственные приемы. Вот. И все. Вот это вот первый ряд,
который занимал в зале на речь Зеленского. Это что называется? Ну, цирк уехал, остался неликвид, понимаете? Где президенты США? Где президенты Франции? Где руководство Великобритании? Где еще кто-то, хоть который, ну, имеет какой-то вес в этом мире, Александр, друзья? Александр, вы видите... Александр, слышишь меня? Да, теперь. Да. Извини, вот ты показываешь первый ряд и спрашиваешь, где там Британия, Франция и так далее. Ну так во втором ряду, может быть, все. То есть спрятались и китайцы, и это самое, спрятались и негры из Африки, спрятались и США, Байден, и все спрятались, да, я согласен. Аудрюс, гениальная мысль. Ну вот, тут же абсолютно ясно. Понимаете, кто сидит в первом ряду, тот и потом будет складываться в шапку этому артисту, понимаете? А люди с деньгами вообще, наверное, вышли из зала, потому что они поняли, чем это завершится, вот эта вот речь. И поэтому то, что этот актер и вот по совместительству президент вот сегодняшней несчастной Украины, вот, он может сказать про 5% роста, про 10%, да хоть по 35%. Вы же понимаете, что а, этих данных нет, б, к этим данным доверия нет. Обратите внимание, что в этом году, в 2024 году, значит, слоган Всемирного экономического форума в Давосе формулируется двумя словами: «восстановить доверие». То есть вы понимаете, что люди в Давосе поняли, ну, в этом давосской экономической тусовке, поняли, что они все сбитые летчики, к ним нет доверия людей, ну, в смысле, я имею в виду широких масс населения, к ним нет доверия, значит, тех же банкиров. Обратите внимание, обычно, если бы вот Зеленский приехал бы что-то рассказывать и что-то делить, если бы он сейчас захватил Кубань и что там еще, да, там бы сидели BlackRock, Vanguard, там бы сидели JP Morgan, понимаете, а там сейчас сидят литовские эти самые на подтанцовке и принц Монако уже с седыми волосами. Друзья, это, ну, а что вы хотели? Ну, испокон веков, еще со времен древней греческой вот драмы. Все это прописано уже, и эта печальная история повторяется из раза в раз. К сожалению, я не безразличен к Украине и украинскому народу. Эту прекрасную страну использовали, изнасиловали, а сегодня ее бросили. Слушайте, не далее, как вчера, вот в воскресенье в 18:00 собрались представители 84 стран, которые, ну, якобы поддерживают Украину вот в решении как бы конфликтной ситуации. На уровне советников президентов или премьер-министров по безопасности. К примеру, от США за столом сидел Джейк Салливан, понимаете? Ну, тоже не последняя личность. Так вот, они в воскресенье в 6 вечера сели вместе и расстались только в понедельник в 4 утра. И был подписан только итоговый документ, который подписали Швейцария и Украина. 82 остальные страны уклонились от подписания вот этого вот итогового документа. При этом, друзья, этот вот этот саммит, это был 4-й по счету саммит. До этого он был в Джидде, в Саудовской Аравии, до этого был в Копенгагене и потом еще где-то. Где вот именно советники по безопасности ключевых стран всего мира, там даже сидели представители от стран БРИКС типа Индии, типа Саудовской Аравии, от Южной Африки, от Бразилии. Китайцев не было, ну и понятно, россиян даже не приглашали. Так вот, они сидели, рисовали контурные карты, то, все, 5-10, а потом разошлись, несолоно хлебавши, и швейцарская страна, которая была организатором этого мероприятия, сказала, что 5-го собрания вот в этой рамке не будет. Вот и весь печальный рассказ, понимаете, о том, как можно политически решить этот вопрос, невозможно, потому что весь Запад продал себя с костями вот этой концепции Зеленского про 10 шагов, да, достижения мира. То есть Россия должна освободить территории, Путина нужно отдать под международный суд, где прокурором будет, ну, если не Зеленский, то, не знаю, кто-нибудь из его клуба по веселых и находчивых. Требовали репарации, требовали там, ну, все, гарантии от всего мира. Ну, требовали. И просто, ну, все, никто этой стране, не доверяет,
Не потому, что и в выступлениях как бы украинский президент не то, что кривит душой про эти про 5%, а откровенно врет. Ну что тут делать? И понимаете, когда вы преследуете одну цель, ну, Врунишку держать в команде еще можно. Ну, а так как Врунишка и его команда целей, поставленных перед ними, не выполняет, а это победить Россию, ну, теперь нужно искать виноватого, на кого это все повесит. И поэтому сегодняшнее выступление Зеленского на Давосе – это была печальная игра, абсолютно печальная вещь, с абсолютно печальными актерами. Ну, там полный зал был набран пьеро людей, у которых уголки вот так вот рта вниз, брови домиком. Это люди все сбитые летчики. Это очень печально, но, может быть, приблизит нас к трагическому финалу этой истории. И, наконец, вот эта братоубийственная война прекратится. Ну, это было твое мнение. Конечно, я уважаю твое мнение, но мы будем бороться. Мы будем бороться до конца, до последнего выстрела. Я так бы сказал. И формула Зеленского, это ведь нормальная формула. Надо освободить все территории, надо уйти из Донбасса, из Крыма, потом за все заплатить, а потом мы спокойно будем решать, что сделать этой России. Вот такая формула, чем эта формула плохая? Это очень хорошая формула. Но я еще тебя хочу спросить. Перед приездом в Давос Зеленский был в Литве, потом в Эстонии, в Латвии. И визит в Литве был очень-очень хороший. Плодотворный. Зеленский привез список оружия. Какое оружие нужно? Привез этот список, сказал вот такое, то нам нужно. И поговорил о вопросах мобилизации, потому что должны быть мобилизированы все украинцы, которые сейчас в Евросоюзе, я думаю, в Швейцарии тоже, должны все на фронт. Это их долг перед свободой и перед нами. Вот. Но самое главное, что Литва сделала пакет в 200 миллионов евро. Ну, помощи, там и оружие, и все, что нужно. Литва небольшая страна. Ну, грубо говоря, 2,5 миллиона человек. И вот 200 миллионов. Швейцария страна побольше. Сколько миллионов или миллиардов вот ваше правительство Швейцарии даст Зеленскому? Сейчас я о цифрах тоже скажу. Я просто хотел твою подачу, как в теннисе это называется, принять. Да? Я с тобой согласен. Мирный план Зеленского, он существует в идеальном мире, когда странам нужно как-то мириться. И, да? Вот. Но мы же с вами прекрасно понимаем, что руководство киевское преследует совершенно другие цели. Мы прекрасно понимаем. И вот, понимаете, представители 84 государств просто в очередной раз уже просто опустились руки даже у них, у даже самых сильных заукраинцев. Они понимают, что это неадекватное руководство из Киева ставит неадекватные цели и никак не может их достичь. Понимаете? То есть в горнило этой борьбы можно кидать еще миллиарды, можно кидать еще тонны снарядов и взрывчатки, а также сотни тысяч украинцев, которых предстоит еще вот этой сеткой ловить по всей Германии. Понимаете, украинцы-то это ж не какой-нибудь темный народ. У них есть интернет, у них есть гаджеты. Люди, они уже, понимаете, те, которые смогли уехать из Украины в те же Европы, это значит, люди легкие на подъем. Это вот представьте себе, вот мы с вами все, бросим нашу работу и с завтрашнего утра пойдем ловить, значит, всех украинцев по улицам, чтобы их интернировать и выпихнуть вот на эту бойню. Это ужасное представление, это, знаете, такое можно увидеть в плохих фильмах в фантастике. И так как мы все прекрасно понимаем, что вот этот ужас без конца нужно прекращать, даже если самым ужасным способом, то это нужно делать. Теперь к деньгам. Вы собрали 200 миллионов. Наш министр иностранных дел, который вообще, он у нас самый главный министр во всех Европах и Западах, он был первым, который еще 4 и 5 июля 2022 года в швейцарском городе Лугано собрал, конференцию по восстановлению Украины. И я тогда был в недоумении, разводил руками. Но вы же понимаете, у нас же преобладает сейчас идеология именно
символизма. То есть главное быть первым, заявить громче всех, чтобы о тебе просто, ну, услышали, чтобы тебя цитировали. Вот. И тогда вот на этом мероприятии наш, тогда он был министром в тот год, и министр иностранных дел пообещал Украине 600 миллионов значит, наших швейцарских франков, евро, вот, на 10 лет, то есть по 60 миллионов ежегодно. При этом он не нарушал наши швейцарские традиции. Понятно, что эти деньги не пошли бы на вооружение, на боеприпасы, а пошли бы на гуманитарные цели. Но, вы знаете, к счастью, у нас в стране не самые, ну, как бы, мы не самые быстрые, не самые умные, вот, но все равно у нас еще есть остатки народовластия. Поэтому у нас власть в стране, она коллегиальная. То есть министр не может своим авторитетным словом решать вопросы вот на такие вот суммы. Ну, то есть он может подарить то, что у него есть в карманах. Или там отрезать там кусочек бюджета из его ведомства и там передать это куда-то. А так нет. И шестеро остальных наших министров, ну, на одном из заседаний, а собираются они по средам, они сказали нашему министру иностранных дел Игнатию, ну, Игнат его зовут, Игнат, ты что, с печи упал? Ты почему вот обещаешь на Украину 600 миллионов без того, чтобы согласовать это с нами? Понимаете? Друзья, обратите внимание, вот это вот броуновское движение в головах и в окружающей среде, оно заразительно. Что у нас, вот видите, в Швейцарии министр, ну, деньгами швырялся. Его остановили. И теперь он больше предпочитает не вспоминать об этих деньгах. И Зеленский у нас был вчера на приеме в правительстве в Берне. И он просил и те деньги, которые являются российскими и замороженные у нас в Швейцарии, получил отказ. Он просил вооружение или там боеприпасы, другую помощь, получил отказ, полный отказ. Ну и сегодня на форуме это был апогей, когда он выступал перед залом, забитым случайными людьми, которые ему точно ничем помочь не могут. А параллель к этой вот рассказке из швейцарской, ну, посмотрите, что в Америке творилось на Новый год. Президент у них совсем не знает, где он находится, как его зовут и кем он работает. Министр обороны пропадает на многие дни, где тоже люди не знают, где он находится. Вы понимаете, вот это вот разложение в головах, оно заразительно. Посмотрите сейчас, как строится новое правительство Франции. Ну, там король просто отбросил все приличия и собирает пацанов вот вокруг этой самой спортивной площадки. Поэтому, друзья, у меня для вас вот, ну, как бы хороших новостей в этом аспекте нет. Деньги закончились, ум закончился, и воля для борьбы тоже заканчивается. И желание за украинцами бегать здесь с сетками тоже у нас поубавилось. Ну, нехорошо, что швейцарцы зажали деньги. Вот мы можем 200 миллионов, вот так Швейцария, богатая страна, не может. Ну, пускай на вашей совести останется все. Айнис, твое слово. Ну, знаете, вот Александр говорит, как его в Швейцарии клянчили замороженные российские активы. Отпорное слово тут «замороженное». А «мороженое» сразу в ответку есть слово «апососате». Ну вот, вам и мороженое. Знаете, я вот про ты Францию упомянул, это правительство, так называется французское правительство. Это там эти голубые, да, вот это как, знаешь, шутка про Бориса Моисеева, помнишь? Это самое, когда Бориса спрашивает: «Борис, а вы любите голубей?» «Голубей чем кто?» То есть вот это и про правительство Франции нынешней. Знаете, хочу вот подтверждение твоим словам. Свеженькое у нас выпало, сейчас тут на Ютубе покажу. Дискуссия в новостях. Смотрите, открытый разговор. Экономика еврозоны ухудшается. Что ждет Европу? И тут некая статистика, что в третьем квартале валовый внутренний продукт еврозоны снизился на 0,1% по сравнению с предыдущим кварталом. То есть это все на спад. Идет на спад. И вот то, что ты разговариваешь, нам показываешь, говоришь про то, что там маргиналы, которые уже сбитые летчики. При этом всем, опять же, хочу вернуться к твоим словам в нашем одном разговоре, что ты упомянул Шольца как такого человека, который все как бы в вату такую все ворачивает и все старается
как-то вылезти как таким угрём из ситуации про поставки оружия на Украину. И теперь смотри, пожалуйста, Шольц заказывает аудит, чтобы показать всем, сколько оружия и денег поставила Германия на Украину и все остальные. Как ты думаешь, это будет как такая схема упрека, что вот мы столько больше не дадим, а давайте вы подтягиваетесь, а у них нету. И вот сейчас такая дискуссия внутри будет, что больше ничего нету на Украину. Обрати внимание, Шольц играет в шахматы. Не в шашки, а в шахматы. Ну, в шашках же особо так не принято назад ходить. А в шахматах можно и рокировочку забацать, и как ладьей подвигаться по горизонтали. Вот. Ну, во-первых, Шольц получил очень неплохой пас. Пас из Америки, Соединенных Штатов Америки, которые не могут найти оружие на миллиард, которое было поставлено якобы на Украину. Да? Вот. И причем там оружие, ну, не просто какие-нибудь там костыли и гусеницы, а там джавелины, там тепловизоры, там, по-моему, соответственно, для других гранатометов и ракета, как бы ракетные, расходные материалы для ракетного вооружения было. То есть тысячи и тысячи современных, сложных и смертоносных орудий убийства, да, просто пропали. И тут вот, конечно, задается вопросом, ну, каждый здравый человек. Их стырили на Украине и продали куда-то. Это один вариант, ну, как бы, ну, более-менее нам понятный, да. Их стырили в Польше, в этом логистическом центре, куда прилетает самолетами помощь из США и потом перевозится по земле на Украину. Но это другой поворот. Это значит, все это вооружение может раствориться у нас в Шенгенской зоне, в том числе и в вашей Литве, которая соседствует, да, с Польшей. Как бы, ну, не самый простой такой вариант для нас, для европейцев. И третий вариант, ну, может быть, он для нас самый мирный и желаемый, но это когда американцы стырили миллиард просто, а вот эти пустые, эти самые накладные, да, по отгрузке нарисовали. Ну, для нас было бы это, ну, оружия нет на нашей территории, да. Вот, поэтому Шольц взял вот этот пас с американской стороны, во-первых, для того, чтобы, ну вот, в очередной раз оттянуть выход на виток, на следующий виток насилия. Не забываем, друзья, что Шольца сейчас прессуют по поводу поставок ракет «Таурус», которые летают по 500 километров, и именно этими ракетами хотят украинские, значит, наши недобратья и недосестры, я сейчас о тех говорю, которые власть придержащие, да, хотят шарахнуть и по Крымскому мосту, и по Краснодару, и какие у них там еще цели будут, да. Ну, а мы же прекрасно с вами только что в самом начале проговорили, что россияне тоже как бы готовятся к серьезному махачу, да? И что тогда наша Европа получит в ответку на эти «Таурусы», которые, ну, которые масштабно могут попасть в российские города? То есть это будет однозначно следующий виток развития насилия. И, безусловно, зеленая команда и заокеанские наши друзья и партнеры желают именно такого развития ситуации. Ну а наши приземленные европейцы, ну вот, что голубые ели, да, вот, что наши Шольцы ливерные, они не хотят вот именно этого развития. И поэтому у нас есть раскол в западной коалиции, и каждый играет за себя. Что в принципе, друзья, ну, что в принципе очень даже хорошо, и я сильно надеюсь, ну, что вы, наши балтийские тигры, тоже рано или поздно начнете думать о себе, а не о ком-то, да? Не забудьте, да, на прошлой неделе министр Финляндии, министр обороны, значит, ну, от какой-то консервативной партии, да, он почитал эти документы, значит, НАТО, которые были подписаны предыдущим правительством, да, и он... Извините, я по-простому сейчас скажу. И он офигел. Он говорит, это что? Говорит, нам все вот это придется выполнять даже без права голоса. Представляете? То есть, как Украина подписала все свое время таможенное соглашение с Евросоюзом, не читая его.
так и финны подключили, подписали все натовские документы, не читая их. И вот сейчас пришло следующее это самое, значит, правительство, ну, с более-менее вменяемыми людьми, и они говорят: ребята, так мы попали в кабалу, мы теперь сами о своих вооружениях, о своих базах, о своей стране не принимаем решения сами. Ну, как говорится, здрасте, бабушка, вот тебе Юрьев день. Ну, я думаю, что сейчас мы Финляндию на панель выставим, то есть нас уже выставили. Это, знаешь, была шутка в каком-то интервью, рассказывали, как кореец увидел Кавказа, это собаку большую, знаешь, Кавказа такого огромного, и он испугал эту огромную собаку, потому что у него голодные глаза, и он на эту собаку смотрел как на еду. Понимаешь, и собака настолько испугалась, что от этого корейца спрятана. Я про то, что сейчас Америка, США смотрит на Европу как на еду, а Европа смотрит на нас как на еду. То есть какая больше рыбка сожрет более маленькую. Но знаешь, я хочу показать, и вот одна мысль у меня появилась. Вот недавно статья, вот эта статья сразу появилась после того, как убили того блогера-журналиста на Украине. Критик Кремля, пострадавший в автокатастрофе, кончался. Ну, человека сбило, но вот этот, вот это вот, и вот русский поэт, критик Кремля. Знаешь, когда мне эти все показывают, что, а как ты слышал эту речь Зеленского, что все, Путин один, вверг весь мир в войну и создал экономическую катастрофу один, единственный. И вот когда показывают таких клоунов, знаешь, у меня создается впечатление, что у Путина... Вот знаете, такое есть приложение для таких человечков, которые ничего не могут, это Tinder называется. Вот надо просто быстро что-то как-то, знаешь, решить свои сексуальные вот замыслы. И вот у Tinder есть такой, да, там... Ты смотришь на кого-то, я не помню, влево любишь, направо не любишь. То есть такое чувство, что у Путина есть такой тиндер. Ага, критик? Убить. Может быть, хороший? Убить. И так вот вечером сидит Путин и вот так замышляет. Вот такой, знаешь, рулеточный тиндер. Русско-рулеточный тиндер, понимаешь, вот как видишь, какие сентенции рождаются. И я бы тогда предложил всем этим сбитым летчикам, нашим литовцам, финским, латышским, европейским, задуматься. А если вы попадете, ваша фотография туда попадет? Либо в список Эпштейна, либо на этот рулеточный как бы сайт знакомств у Путина. Не знаю. Я думаю, надо уже как-то задуматься, нет? Да, конечно, надо задуматься. Я думаю, на этой задумчивой ноте мы сегодня и прекратим нашу передачу «Эксперт Лайф» на русском. Потому что ситуация все-таки очень тревожная в мире. Без шуток уже. Уже без шуток. Это какое-то сумасшествие, что происходит, и вот что мы смотрели перед передачей, это выступление Зеленского. Ну, можно его жалеть как человека, в каком он положении попал, но когда все, вот видишь, как Александр красиво показал эту фотографию, кто там на первом ряду стоит. Ну вот он не видел, кто на втором ряду стоит, а там уже, наверное, черт знает, кто стоит на втором ряду. Но это и грустно, и печально, и очень тревожно. И надо всем просто молиться, чтобы здесь, именно здесь, я, во-первых, говорю о Литве, чтобы здесь не было войны. Потому что психопаты, они точно хотят того. Ну, это очень явно видно, по-моему. Ну, знаешь, кстати, Давос, они заботятся о экономике. Говорят, как надо распределять ресурсы, это братьям акционеров, налоги еще бы больше везде. А вдруг говорится, что там верхушка пяти самых богатых человечков мира, да, за эти два года увеличилась еще там несколько раз, а там столько-то миллиардов, пяти или сколько миллиардов людей в мире,
доходы упали. Конечно, там упали, там появились. И вот они рассуждают, вот эти, про экономику. И знаешь еще, помнишь, Александр, на концовке, это ты, на этом, вот как говорит Аудриус, сражаться до конца. Я сразу говорю, за твой конец я сражаться не буду, это точно. И вот до конца они идут. И они обсуждать будут, мне кажется, на следующем, то есть завтра дне, пандемию новую. Да, Александр, я хочу спросить, в Давос приехала Грета Тунберг? Самая главная личность. Нет, ее разжаловали, хотя одна из ключевых тем будет изменение климата, но вот у нее очень нехорошая позиция, она поддержала не тех людей на Ближнем Востоке, и вы знаете, это же девочка не самая начитанная, она, может быть, даже не знает, кто такие сионисты или там какие-нибудь панарабисты или исламисты. Она просто насмотрелась картинок о том, как гибнут ни в чем не повинные люди, и вышла с плакатом. Все, этого хватило для нашего Лазера вот в этом Министерстве правды, чтобы выжечь даже память об этой молодой женщине. Да тогда кто бороться будет с этим потеплением климата сейчас? А там вот в первом ряду стоял немецкий министр экономики и охраны окружающей среды. Экономику он уже угробил, и когда от экономики ничего не останется, вот эти джунгли разрастутся над нашими, значит, заводами и фабриками, и они значительно улучшат, значит, климат в окружающей среде. Слушай, вот это в европейском райском заду скоро сейчас будет огромнейший геморрой, но все же пару реплик. Ну не можем ли про новую пандемию? Как ты думаешь, она через этот геморрой будет засасываться или через другие капельно-нюхательные, как у Зеленского, порошковые механизмы? Слушай, в очередной раз разыгрывается вот эта низкопробная игра, вот, и несмотря на то, что люди перестали как бы уже бояться, пандемия уже, знаешь, поблекла в памяти, и, кстати, в Китае сейчас тоже идет, значит, и ОРВИ, и грипп, слушайте, как каждой зимой, вот. Китайский руководитель Си нигде больше никаких карантинов не устраивает. Да, ввели частично масочный режим, в США частично ввели масочный режим, вот. Но пока, значит, у них не очень получается. Но это будет, по-моему, послезавтра с утра, вот эта вот панель, я ее обязательно посмотрю, там будет сидеть директор Всемирной организации здравоохранения Гебреус, вот этот вот, и будет там также представитель сидеть от AstraZeneca, это тоже же фармацевтическая компания, которая производит и вакцину, и другие препараты против ковида. Так вот, они сейчас хотят обсуждать на полном серьезе возможную пандемию, в которой смертность будет выше в 20 раз, чем в прошлые годы. Понимаете? То есть нас не хотят выпускать из этого ощущения страха. Да, друзья? Посмотрим, послушаем, отметим, обязательно обсудим это под запись. Знаете, самое интересное, они, как знаете, как манагеры, эти графики сами рисуют, а потом их подтягивают к этому 20 раз, 50 раз. То есть, но самое интересное, вот эти клоуны там собрались все, манагера, политические какие-то деятели, которые должны будут эти договора из наших бюджетов выплачивать для корпораций этих фармацевтических, но ни одного доктора реального там нету, и мозгов нету. И вообще там ничего нету. Все это пустое, ребята. Собрались ни в чемные, кулачковые, даже, как мы говорили, беззубые и безмозглые, и трубодырочные, и да ладно! Ребят, все, пока. Как там не было, что, не забудьте. Как там не было? Не забудьте носить. Особенно, кстати, это помогает от тупорыльного, извините, геморроя тупости. Как говорят все... Куда ее надо? Там? На одно место. То есть, как говорят самые лучшие тренера футбола, да? Надо играть головой, люди. Нет, я просто хотел процитировать, мне тут в телеграм-канале наши же там накидали, вот, голубые в Давосе не только ели, но и пили, а при этом они ели хот-доги по 38 евро, друзья, по 38 евро. Это ж представьте, сколько дураков по всему миру надо собрать их в одном месте,
Вы знаете, друзья, может быть, Боженька так хочет, и в один прекрасный день Давос, я очень люблю это место. Я не хочу, чтобы туда ничего падало, и там, чтобы не развергнуло, чтобы там вулкан никакой не развергся. Но мне кажется, Боженька вот этих вот собирает в одном месте, чтобы рано или поздно в корзинку или в кораблик их собрать и... Ты хочешь этот анекдот рассказать? Ну, в самом конце... На самом конце можем же, да, как провинился очень плохой человечек, и Боженька говорит: «Я тебя, сволоча такого, покараю, я тебе обещаю, что ты утонешь». И человек всю жизнь не ходил к воде, чтобы только не утонуть. И однажды доча приходит и говорит: «Папа, я тебе дарю вот круиз по миру, красивый корабль». Ну, сиди человек и думает: ну, там на корабле еще 4000 с гагом, может быть, 5000 человек, много. Я же один такой грешник, давай поплыву. Плывет, и гром, да, с неба, буря, и тонет корабль. Этот человечек Богу говорит: «Боже, меня-то, я понимаю, я грешник, их-то за что?» Он говорит: «Долго я всех, сука, вас собирал». И вот это замысел, вот этот Давос, он тонет, ребята. Да, именно так. И на этой ноте мы сегодня оканчиваем «Эксперт Лайф» на русском. С нами был руководитель ассоциации Global Gaze Network Александр Пески, экспертный центр, руководитель студии «Перспектива» Айнис Пяткус, и я, руководитель студии «Эксперты АУ», «Эксперты Лайф» Аудрюс Накас. До новых встреч, дорогие товарищи! Man rūpi jūsų sveikata ir gyvybė.